Всем привет, ребятка! С вами я, Денис, и сейчас мы будем делать на новенький телефон Престижио. Вот такой вот он коробочки. Как видите, Престижио. А, ну, давайте открывать. Кстати, ребят, хочу попросить у вас прощения. Когда я его куплял, мне его уже сразу были дали. Здесь наклеили уже мне пленочку и все такое. правда время, ничего я там не настраиваю. Пока что вот заставочку себя нового поменял. Так, зачем и ну как-то так получается. Ой, выходи. Ну сейчас будем делать у него уже там все мне были сделали его все дали и приступаем значит так приходим на такой вот коробочки значит сверху лежит вот сам телефон престижа вот такой вот 4,5 и дюйма потом эта пленочка в магазине она так продавалась как можно вы видеть. Экран 4,5 дюймов. Так, это у нас... Ну, короче, не пойму. Батарея 1550 мА. Это у нас память оперативная 4 гигабайта. Так, это... Что здесь можно вставить? Большую карточку. Лайфом, тестом и мини. Это вот эта камера главная, она 5 мегапикселей. Вот. Так, пленочка нам пока что не надо, мы ее отложим. Кстати, колоночка вот. Кстати, будет обзор еще на вот это. Сегодня, может, или когда -то. Значит, потом открываем. А ну, подождите. Скрываем, здесь лежит вот такой вот пакетик. Здесь инструкция, чеки, Все, я думаю, это нам не надо. Это уже можно отложить. Надо распаковать. Вот это. Сейчас я разложу этот пакетик и к вам вернусь. Значит, вот в вот этом пакетике большом все лежало. Вот. Кстати, зарядная уже размотанная, потому что я его уже зарезала. Сегодня купили, он а <coughs> сел, я его заряжал, так что здесь веревочка уже в мусорке. Здесь, чтобы сам заряжать, открываем. Вот. Вот такая вот переходник USB. Видите, нельзя выбрасывать. Вот так вот все. Ну, в реале он немного не такой, он блестит. Так, а это у нас что это у нас? Так, а это у нас зарядные. Так как оно открывается? Ребят, просто одной рукой неудобно мне снимать, так что мне приходится переставлять, нажимать на паузу. Сейчас вернусь. Вот я размотала его. Вот такой провод длинненький. Все. Где-то наш телефончик. Вот он наш телефончик. Стань пакет. Вот он наш телефончик. Вот, вот так вот распакируется. И вот главное меню. Заставку там можно... Вот зажимаем вот так вот. Ой, сейчас. Ой, ребят. Что-то я уже наклацал. Все. Зажимайте вот. Обои, виджеты и настройки. Заходите сейчас в обои. И здесь разные картинки, обои. Ну, без разницы, в принципе, какие они. Так, можно уже и выйти. Так, простите. Так, так вот, меню. Мини. Меню вот такое вот. Не прям суперское. Вот вниз. Здесь. Уже кайфа я подключен. Здесь есть фонарь. Вот. Фонарик со вспышкой. Светит. Ну потом будет еще ой простите вот все здесь такие вот комнаты, когда нажимаешь, они подсвечиваются. В принципе, зараз я зайду на строечки и буду вам рассказывать про этот телефон. Вот я уже в <coughs>, настройках. Здесь аудио профиль, память. Ну, это еще буду. Есть так что я к вам вернусь. Значит, так, внутренняя память 4 гигабайта. Э, модель <coughs> э, PSP 3458. Ду, версия Android 5 и 1. Так, версия пакета безопасности Android. Да? Прошивка все такое. И версия ядра. Что там еще у нас? И номер. В принципе, телефончик этот купить можно. Он хороший. Он сколько? То есть 2% уже только. Если сядет, ничего с ним не случится. Будет заряжаться. Есть. Я тут уже понакачивал себе. Разные штучки. Игры я еще не качал. Потом чуть позже скачаю. А так на сегодня все. Всем удачи. Всем пока. Гудбай, гудбай.